Федеральної держави, прошу вас, підтримайте ваше рішення вступити в шлюб добровільно, виважене, з повним коханням. Awake with false teeth, sharing death threat heartbeats.
шажурками. И хотелось бы, чтобы вот ваш путь был радостным, счастливым. Я вот смотрю, вы такие трогательные, красивые, влюбленные, счастливые, друг друга за ручку держите, вот чтобы вот так по жизни всегда и шли, вот так вот рука об руку, потому что любящие сердца, они решат такие чудеса, вам тогда будет ничего не страшно. Любите друг друга, вот поддерживайте, и тогда будет у вас все хорошо, и все отлично. Рад вас видеть вместе, встречались мы не один год. Вижу ваши счастливые глаза, лица. Хочу вам, ну, как отец, пожелать любви, счастья, понимания, уступания друг другу в процессе. Ручкой или боком можно двоим. Процелать, процелать, еще раз процелать. Дорогие наши детки, от всего сердца хочу поздравить вам с очень ответственным шагом в вашей жизни, с вашим бракосочетанием. Сегодня родилась ваша семья. Сегодня уже нету я, ты, сегодня у вас уже мы. Все решения, все такие вот проблемы, радости, горе, вы всегда должны делить пополам, быть вместе. В семье надо трудиться. Не просто, а надо трудиться, чтобы она была крепкая, хорошая. Хочу пожелать вам счастья, любви, взаимопонимания, добра. Всего-всего самого наилучшего. Божьего благословения вам. Пусть Матерь Божия вас охраняет. Мы вас любим. Будем вам. Я вас поздравляю, присоединяюсь ко всем пожеланиям, которые вам сказали ранее. Желаю вам здоровья, счастья, удачи, успехов, любви, благополучия, ну и всего-всего-всего-всего самого-самого наилучшего.